шоу ютуб на. у нас уже второй выпуск это прикольная двоечка похоже на семью вот такая вот у нас двоечка да, да. Сегодня я бы хотела с вами поговорить э, о вот такой вот песенке, которая называется. Вы ее уже сейчас... сейчас слушаете. И под... под ваши аплодисменты я вам включу ее заново. какие-то были простые. Можно еще раз? И вот так и включаем. отключиться. Спасибо. Итак, на пятый выпуск, пятый выпуск, пятый выпуск, пятый. У нас будет через примерно три дня. Вот такая вот пятерочка будет, будет стоять. У нас будет маленький юбилейчик. Ну, хоть маленький, конечно все равно не глючи. Хм. А, может быть, что и И вот ну, у меня, группа. Фото Пожалуйста, добавляйте Сне снизу ссылочка. Ну вот здесь Где-то вот, там, И, под... и на мой канал и ставьте пальцы вверх. И я бы хотела сегодня с вами поговорить о вот э, такой вот штуке, как э, программы наши, которые у нас будут. Э, Шоу у нас будет будет первое, это будет оно называться. Э, как это оно будет называться? Да будет минута вопросов. Вы мне задаете на эту ссылочку вопросики, я там делаю специальный фотоальбом, если вы можете фотографии с вопросами, или просто писать в... А лучше всего обсуждения. Что ж, вас очень-очень-очень сильно Хорошо. Я вам... Вот там написано так. Кто хочет в Подарок есть месяц в руководстве. И плюс будет э, такая вот штучка подарок. Подарок, который будет называться. А э, не знаю, как он будет называться. знаю как-то. <с> И вот я... Сейчас мне надо в другую группу зайти. В тоже. У мне только что за человек, который насовала. Да мы не угадаем. Окей, но я не могу просто вот. одна группа, и я здесь проиграла, потому что моя у них новенькая, и я не могу mm. это субъективить. Чтобы... Mm. Да, она была. И я проиграла, да. Это плохо. ну ничего, я создала свою группу в фотобаттл, и там картинка позитив, слушай. Да. Вот такие две буквы. Да, вы видите Ну, там такая ссылочка. Да. не ссылочка, там просто пуфу. Там просто написано позитивку. Да. Я убра... Ну, может, я как-то на, на, на начале стояла. Вы думаете, зачем это? Ну, вы вот смотрели до какого-то уже 6 минут. Я смотрела меня до 6 минут и, и, и поняли, зачем эта ссылочка. Ну, вы тогда много вопросов, как я сказала, и, э, сейчас я выкру, и э, будет называться еще э, шоу Украинский язык. Я да, с украином, Я люблю Украину. Вы, например, и ну, и люблю Украину, вы, например, с России и. Вам, может быть, это даже не интересно, но вы попробуйте, постарайтесь, и у вас должно быть все получить. Итак, я уже была повторюсь, подписывайтесь на мой канал, ставьте пальцы вверх, все такое. Да, сказала. И вопрос дня. да Э, один. Вы поняли. Или. Знаете, как меня порадовать? Э -э да. <круто> может, хватит? Спасибо. <круто> И э -э я, может, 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 еще может. Расскажу вам сейчас шутку. И шутка называется "Мой папа". Это, наверное, ну, но не именно там про папу и все такое. Ну, слушайте, э -э -э мальчик сидел за интернетом за любимым стулом э -э папы и говорит, и приходит к папе, а папа читает газету, говорит: "Папа, я пукнул и ну, папа говорит: "Как ну? А папа же переживался, он же знал, что он за интернете. И говорит, а что там с моим сыном? Что, вам не смешно? А еще смешнее? Что вам так и смешно просто? Стоп, стоп, стоп. Спасибо.